после праздников возвращаться в рабочий режим. Рома, так у нас всего пару дней нерабочих было. А так перед Новым годом, после Нового года все время есть работа. шуты Ну все-таки же пару дней почехлили. Ну, пару дней буквально. Ну, вообще, не надо поддаваться этому предновогоднему ажиотажу, панике, бежать, покупать, не успевать, психовать. Не надо. Я, например, на Новый год работал. А если бы пришлось отдыхать, даже не знаю, чем бы занимался. Так а я знаю, чем ты мог бы заняться. Встретиться с друзьями, выпить вонючки алкогольные, подраться на АБТ, получил бы массу впечатлений. У меня на этот счет были мысли совсем другого направления. Да? Но все же интересно, как праздновали люди. Как вы Новый год? Где с кем? Я святкувала Новий год со своей семьей mm -hmm. С мужем, з мамочкой, с крестной. Дэд, вдома. С дома. Ми отмечали Новий год в кругу друзей, кумовей, таким тихим маленьким коллективом, вместе з моєю подругой. Скучно з соседями. Реально скучно. С коханою людиною вдома, вдвох. Чому саме так? Тому що 1 січня у нас була баня і шашлики. в сімейному кругу з друзями совместно. Добре. В сімейному колі з дочкою та чоловіком. Новий рік я святкувала з рідними вдома. Це таке сімейне свято. Цей новий рік я святкувала на роботі, звичайно. Цей новий рік святкували у колі родичів. І це є найкращий новий рік у, у житті. Я приятно удивлен ответами наших респондентов. Несмотря на то, что мы спрашивали в ночном клубе, а говорят, мы отмечали по-домашнему, много денег не потратили. Аж приятно вообще. Просто те, кто сделал кассура и отдел, в данный момент еще не в состоянии ходить. Да ладно. Я знаю точно, что в новогоднюю ночь приключения бывают двух видов. Очень хорошие и очень нехорошие. И те и другие стоят много денег. Поэтому, чтобы понять, как люди отмечали, нужно узнать, сколько же они потратили денег. А, я затрудняюсь ответить. Это скорее вопрос к моему мужу. Ну, приблизно. Ну, наверное, тысячи три. Сейчас все дорого. Около тысячи гривен, наверное. Но это стол, вы имеете в виду? Не считал. Бюджет был ненормированный. И хотелось больше затратить денег, но получить больше позитива. Ну, приблизно сколько? Ну, допустим, ну, 200-300 гривен. Якщо сам новий рік, то це тільки святковий і подарунки, ну, десь 2 тисячі. А якщо з наступним днем 1 січня, то ну, більше вийшло. Добре. Ну, приблизно 5 тисяч гривень. Ну, приблизно тисяча гривень. Я би сказала, що скоріше заробила, ніж витратила якусь суму. Ну а якщо брати подарунки, а, Ну, це десь приблизно 5 тисяч гривень. Приблизно 1000 гривень. довольно скромно, нету заоблачных каких-то цифр. И правильно. Зачем за два дня выкидывать месячный бюджет, а потом тянуть до зарплаты? Интересно, а на что конкретно тратили люди? Больше всего денег мы потратили на подарки. Аналогично. На одежду. Подарунки коханым. Мы любим поесть. не на напой. На подарунки. Чому у, меня, у меня день рождения был 31-го. Вот так, приветствуем вас. Наиболее на подарок. На новогодний ажиотаж, очевидно, люди не повелись. А вот на предновогодний. М -м -м. Очевидно, пиар-компания магазинов была поярче, чем у ночных клубов. Но подарки же надо всегда покупать заранее. Тогда можно и купить то, что ты хочешь, и повыбирать, и посмотреть, и заплатить за это можно меньше. Не надо в последний момент покупать по непонятным ценам то, что осталось. Да, но подарки это же не всегда материальные ценности. Да. Кто-то кому-то может подарить впечатление. Например, кто-то кому-то может в новогоднюю ночь испортить в пьяном угаре настроение в час ночи. Впечатление. Откуда негатив? Ведь можно подарить чудо. Например, заказать Деда Мороза. Так я о чем говорю. Дед Мороз в пьяном угаре испортит всем настроение в час ночи в новогоднюю ночь. Чтобы этого не произошло, к выбору Деда Мороза нужно подходить ответственно. Добрый день, уважаемые телезрители! Вы смотрите рубрику «Совет для любого». Новый год уже не за горами, поэтому сегодня в рубрике я расскажу вам, как выбрать Деда Мороза. Дети очень часто раскусывают ненастоящих дедушек. Бороду на резинке видят сразу. Кроссовки на ногах у волшебника их не убеждают. Так что Деда Мороза нужно выбирать очень внимательно. Услугу лучше всего заказать в проверенной организации или в детском центре. Разговаривая с Дедом Морозом и Снегурочкой, предупредите их обо всех особенностях вашего ребенка. Расскажите, чем занимается ваш ребенок, за что его можно похвалить и в чем пожелать удачи. Дед Мороз должен быть готов к этой важной встрече. Пообщайтесь лично или посмотрите фото, как одет волшебник. У него должны быть валенки, длинная шуба, Рукавицы, умнительная борода и волосы и обязательно мешок для подарков. Поговорите с дедом, послушайте, как он говорит: Новым роком вас витай! Важно все. Речь. Сказочность голос. Осипухвастый зайчик, переялым. Кстати, он не должен говорить слишком громко, чтобы не напугать ребенка. С новым роком, вас вита! Он должен быть в самом расцвете сил, а не старый дедушка. Чтобы он мог взять ребенка на руки, да и вообще, чтобы выдержать шуби час в теплой квартире. Узнайте про опыт работы. Хорошо, если дедушка педагог-психолог. Или хотя бы опытный аниматор. Обязательно оцените Снегурочку. Дети ожидают, что она будет молода и восхитительно прекрасна. Платье должно быть достаточно длинным, а косметики не слишком много. Это была рубрика Совет до любовь. Надеюсь, вы выбрали правильного Деда Мороза на свои новогодние праздники. Увидимся через неделю. Пока! А где лысый? На каникулах. Mm, понятно. И вообще, неплохая рубика, кстати, получилась. Но я бы дополнил ее советом: что Дедушка Мороз не может быть под шофе Ну, это само собой разумеется. И вообще, всю свою сознательную жизнь я провел в ночных клубах и могу точно сказать: что все приключения нехорошего формата происходят на рогах и около 4 утра. Поэтому особенно культурным девушкам ну нечего делать в заведении после трех ночи. Ну сто процентов. Мало ли, может у них в жизни не осталось других вариантов. У них больше вариантов в библиотеке, я тебе хочу сказать. Да, а насчет алкоголя, я думаю, ты прав. Ведь праздник это просто повод. Чи обов'язково на Новий рік вживати алкоголь? Однозначно Однозначно нет. Почему? А и так весело было, я и наживала. Я говорю точно нет, потому что у меня муж спортсмен, у него свои принципы, свои какие-то э, позиции, какие-то условия. Он сам себе дает обещания, там ну, всякое десятая, Поэтому не обязательно абсолютно. Я точно пила шампанское. А вот он Реально не завжди. Ні. ми Не пили. Не обов'язково. Головна компанія. Ні. Можна без нього. Звичайно. Так. Добре. Якщо з немає на околі, то ти пач. Обов'язково. Добре. Хтось вживає, хтось не вживає. У нас це було так по сімейному, по-домашньому. Ніхто не напивався. Ні. Можна. Тому що я не п'ю, тому я вважаю, що це не обов'язково обов Зовсім не обов'язково. Я, наприклад, зовсім не вживав. Україна це Європа. П'ємо мало, їмо сито. Уровень. грантуша скоро. Договоритесь, як відправити звук в букве, ясно? хорошо Все, поехал давай привет ромка Дрон, я смотрю, ты в настроении. Так да хочу грустить: снежок, морозец, работа. Все нормально. Мне кажется, у тебя есть еще какие-то причины радоваться. Я не радуюсь, я просто не напрягаюсь. Все нормально. Я удовлетворен. Ничего себе! Жаль только, что это чувство удовлетворенности проходит как и чувство сытости. Но его тоже можно вернуть. А каком сексе вы говорите, если мы ложимся под утро? Ребята, дайте поспать. Mm -hmm, a -a я думаю, что не помешает. Не ну, а там как карта ляжет. Прикольно. И стоит оно того. Это на то и Новый год. Обовязково. Займалась. <стор> <laughs> не обовязково, но можно. Если <laughs> в двух дома, обовязково. <связывая> <связывая> я не знаю, как ответить на это вопрос. Нет, я думаю, что это зависит от человека. Слышал, парням надо, а она, видите ли, устала. Гулять до 4 утра она не устала. А это, ну это, видите ли, устала. Так не будет. Будет, но не у нас точно. А где старший негода? Поехал на офис искать интересную рубрику «Хаус Классик». Говорит, годы идут, а ничего не меняется. В жизни? Да не, в музыке. Funk soul, brother. Check it out now. The funk soul brother. Right about now. The funk soul, brother. Right about now. Fat boy Slim струнки і жердяй. Або Норман Кук. А насправді Квентін Лео КУК Англійський музикант, діджей та хаус-продюсер. У 80-х роках був бас гітарістом у гурті House Masters. Та гурт швидко розпався. Перший сольний проект Нормана Кука дістав назву Beats International. Tankfly, boss, walk, jam. І це був стовідсотковий дискотечний мегахіт. Безліч реміксів, каверів та справжнє звучання є найкращим. І згодом Леокуп працює із багатьма іншими виконавцями над проєктом Pizza Man. Відчуваєте, це вже хаос. А також над проєктом Майті Даб Кетс. І тут увага! Дві крапки! Це один з найяскравіших хаос хітів з моєї точки зору. І знову море реміксів. Але краще ніж оригінал, поки ніхто нічого не зробив. Точніше, це майже оригінал. Це авторська версія 1995 року. І саме цей трек я вам рекомендую. Із 1996 року Квентин Лео Кук працює під псевдонимом Стрункий жердяй або Фетбой Слім. 1998 року виходить славнозвісний Рокафедер Сканк. Разом із ним світова популярність та гроші. У Фетбой Слім було ще кілька надзвичайно успішних синглів. Та, на жаль, талановитого Квентіна взяв у полон зелений змій. І 2002 року Фетбой Слім остаточно перестав існувати. Лише 2013 року відбулася реінкарнація Фетбо і Сліма. Побіділ победил водку та випустив сингл Eat, Sleep, Rave Repeat. У відео продемонстровано, до чого призводять цілодобові рейви, алкоголь, ще й а Ну, не дай вам Бог. Як на мене, Фетбой Слід вже не той. Все ж, ми маємо бути вдячні Квентіну Лео Куку за Cats та Magic Carpet Ride, бо це надзвичайно якісний та потужний хаос хід, який я вам рекомендую у якості класики. Вы дивитесь рубрику «Драйвин». Здравствуйте. Сегодня мы продолжим говорить о том, как правильно выбрать автомобиль с пробегом. Сегодня расскажу вам о автомобиле Mitsubishi Outlander XL 2014 года выпуска. Первое поколение Outlander было выпущено и представлено скажем, в миру в 2001 году в Японии. Но он был немного с другим названием. Он назывался Air Track, что японцы переводили как путешествие, воздух, то есть, езда по воздуху. Они, этот автомобиль был не похож совершенно на этот, он был похож на Outlander второго поколения и с 2003 года, когда начали выпускать Outlander второго поколения, они ему дали название, такое как мы сейчас видим, Outlander и оставил Airtrack названием только для внутреннего рынка Японии. С 2005 года было представлено новое поколение Outlander с приставкой XL, он стал длиннее на 130 мм поменялся кузов но это был абсолютно новый дизайн, скажем, та версия Outlander Excel, которую мы привыкли видеть до нового кузова. Валер, это Outlander третьего поколения, Outlander XL, который выпускается с 2012 года. Вернее, он был презентован в 2011, но поступил в продажу в 2013 году. Выпускается по сей день. В конце 2014 года был рестайлинг этой модели. Были изменены бампера, решетка радиатора, задние стопы. Ну и были некоторые сделаны, скажем, доработки технические. Это улучшена бесшумка салона. И, скажем, улучшили, убрали одну из проблем этого автомобиля. Улучшили систему охлаждения вариатора. Скажем так, трансмиссия называется вариатор. Двухлитровый мотор, мощностью 146 лошадиных сил. Это базовая комплектация нового Outlander, которая включает в себя климат-контроль, подогрев сидений, э, ксеноновый свет, ну и полный электропакет. В принципе, это все, что есть. Даже нету легкосплавных дисков, нету полного привода, ну, потому что она базовая. Но новый кузов. Насколько эта автомобиль и она позашляховиком? Валер, именно этот автомобиль вообще не есть позашляховиком, то есть джипом, потому что он переднеприводный. Максимум, что мы можем от него получить, это повышенный клиренс, это может нам помочь где-то что-то переехать. Но именно данная модель, которую мы с тобой показываем, о которой мы сейчас говорим, она не есть джипом. Что касается вариатора, целом вариатор е одной из наиперспективнейших трансмиссий и наиэкономичнейших. Какой расход у этого автомобиля с двухлитровым двигуном и вариатором? Валер, этот автомобиль потребляет порядка 10 литров топлива на 100 километров пути. Ну, это не так хорошо, как могло бы быть. Ну, давай учитывать, что это передний привод. Когда этот автомобиль снабжен полным приводом, этот расход, наверное, увеличивается где-то еще минимум на литр. Что не очень гарно. Ну, в твоем случае, и любить экономии топлива, то это вообще не очень хорошо. Какие в тебе особисто выникают когда ты сидишь в салон этого автомобиля? Валер, как и ко всем Mitsubishi, ты знаешь, у меня такое отношение, что все-таки они ну, они, то есть создатели и инженеры этого автомобиля, все-таки экономят на материалах, которые, которыми отделывают салон. Даже учитывая, что это уже обновленная версия, все равно та же проблема. Качество пластика, ну, как на меня, не очень хорошее. Расположение приборов, ну, как таковой эргономики вообще нет. Ну, я скажу честно, что предыдущий Excel, для меня был более интересен. Он был более комфортным, был, может быть, более эргономичным. Я не скажу, что там были лучшие материалы, но расположено там было все удобно, так это точно. Я погоджу с того, что новый Outlander не сделал принципово великого кроку от старого. Ну да, они изменили, реально изменен кузов. Вот это очень сильно мы видим отличие. То есть, обратите внимание на старый и новый кузов, они кардинально разные. Но в салоне те же сиденья, в принципе, Похоже, очень все. Ну так, да, змінили панель прибору. она не из-за этого не стала удобней. З якими автомобілями на ринку конкурує ця модель, і можливо ціна цього автомобіля виправдовує дещо не тієї якості матеріали та велике споживання палива. Ну, смотри, на вторичному ринку передній приводний автомобіль 14 року на сьогоднішній день стоїть порядка 22 тисяч доларів. Приблизно за ці гроші ми ось недавно знімали туалет, але 2007-го… 2008 года, который прямой конкурент этого автомобиля. Это Toyota Rav4, Honda CRV, Ford Kuga, Kia Sportage или же Hyundai ax 35 которые мы тоже не так давно показывали. Это в принципе все его конкуренты. И эти автомобили даже, даже, скажем, некоторые из этих автомобилей даже в полном приводе можно купить за эти деньги. Поэтому, скажем, в этом сегменте очень большая конкуренция у этого автомобиля. Mitsubishi в общем очень раскрученный бренд в Украине и продается довольно-таки хорошо. На сегодняшний день, учитывая стоимость Outlander в переднем приводе, машина не самая популярная, скажем так. 2014 рік випуску цього авто, модель з 2013 року, е, які проблеми для нього є характерними? Чи вилізло вже щось? Ну, в предыдущій версії була проблема це охлаждення варіатора. От вона устранена саме в цьому кузові. Я сподіваюся, що більше таких проблем не буде. В повному приводі. виска муфта, но ну, это эластичная муфта, которая подключает полный привод, она иногда является проблемой, но ну, не только у Mitsubishi Outlander, но и у остальных автомобилей, которые используются такой полный привод. И как всегда напомню, прежде чем как купить автомобиль, обязательно проверьте документы в сервисном центре. Обязательно заедьте на диагностику в СТО. І саме головне провірте автомобіль спеціальним прибором для перевірки окрасичного покриття. Якщо ви збираєтесь придбати конкретне авто, і вам необхідна фахова порада, Пишіть марку автомобіля, що вас цікавить на електронну адресу, що саме зараз з'явилися на вашому екрані. І в одній з наступних програм наш експерт допоможе зробити вам правильний вибір. Вот что ты хочешь сделать обязательно в новогоднюю ночь? Ну, там, сжечь бумажку с желанием подбой часов или что-то еще? Не, я не забабонный. <свист> не забабонный. Что вы обязательно роботы в новорічну Мы обязательно загадываем желание. Это момент, когда я верю, что все сбывается. Поэтому я надеюсь, что мое желание обязательно сбудется. А мы делаем салат оливье. Кохаю! І кого-то за що то тримаю? Святковий вечірній квартал і ялинка. Ходимо на ялинку, фотографуємось. Напальне бенгальські вогні. Їмо. Обов'язково салат олів'є. Обов'язково шампанське. Обов'язково поздоровляємо найближчих родичів. Ром, а чего бы ты не стал делать в новогоднюю ночь? Не знаю. Не поехал бы в Крым, наверное. Ну ты псих. Ну я же не про крайности. Ну почему? Раньше всегда все на новогодние праздники ездили на море. А сейчас туча поехала во Львов. Я считаю, что не нужно никуда ездить. Можно проведать родителей, зависнуть с девушкой, сходить на елку в конце концов. И после хорошего секса, часиков 4, спокойно ложиться спать. А чего бы не стал делать? Но ну не пороть бока. делать ничего плохого. Я думаю, что даже эта ночь располагает только ко всему хорошему. Поэтому никаких табу. Делай то, что хочется. А я знаю, я верю, что будет делаться все только хорошее. Мне не нужно грустить новогоднюю ночь. И тогда все удастся. Скорбить. Наверное, расстраиваться. Треба дуже обережно э, вживати алкоголь, чтобы э, свято не перетворилось на... Якесь дивне потім є з неприємними моментами, е, таке е, українською мовою навіть не скажу. Щоб не було плохо на наступний день. Зарано лягати спати. Сумувати не потрібно. Мені здається, не треба бути негативною і бути настроєною на щось погане. 3 числа уже был в напрягах, работал на мероприятии. А я 4 -го? А мы с Лысым 2 числа уже были на съемке. Рома, ну что ты прибедняешься? Я не прибедняюсь, просто говорю, что в этом году все как-то больше настроены на работу. Ну, время такое. И вообще, если есть возможность работать, надо работать. А если лавы на кармане, праздник можно и придумать. А если в кармане ветер, то и хуй праздновал. С какого числа вы зазвичай, готовы снова полноценно праздновать после Нового года? Сколько дней на празднование уходит? Я не работаю, поэтому я праздную сколько я хочу. Мой муж начинает праздновать 4 января, поэтому 4 января. Доброе. Я готова работать и на следующий день. После 7. Только после Рождества неделя отдыха должна быть. Личное время – это есть личное время. Даже, говорят, когда ну, есть трудная работа, я хочу один weekend уделить в месяц только одному себе на свое личное время. Я считаю, так и должно быть. 4 сечня. Не хотелось, а 4 сентября. 4-го. Можливо, через два дні вже можна прийти до тями. Та да навіть 2 -го числа готовий працювати, але ж найкраще всього 4-го. А ви на западну надолго? надовго? Та на неділю. Ну, розкажете, що там і як. Звісно. Ну, Поїхали грузитися.